окей. Раз ко мне вчера уже приходил Билл, нужно что-то решать. Ну вот что? Если я ему уже призналась при всех, то я не знаю. Может, перекраситься в другой цвет, что ли? Или что-нибудь сделать такое, чтобы меня выгнали из этой школы? Нет, Лина, не говори бред. Ну, можно что-нибудь допридумать. Я не могу пойти в школу, зная о том, что снится разговор и все такое. Я не знаю. Точно. Можно просто 2 недели не ходить в школу, просить маму, и будет все круто. Я буду благодарить Господа за это, если я не пойду хотя бы 2 недели в школу. Надеюсь, все тогда уляжется и все будет спокойно. Надеюсь. Эй, Лина, привет! Ой, господи, ты меня напугала. О, прости. Там, ты мне звонила? Да, я тебе звонила. И что ты решила? Как вы поговорили с Биллом? Мы никак не поговорили. Я его вышвырнула из моей комнаты. И вот. Потом он мне 5 раз звонил. Написал сообщение ВКонтакте. И дальше я ничего с ним не общалась. Да уж. Так. Так, реально, что ты придумала-то? Я попрошу маму 2 недели не ходить в школу. Получится? Надеюсь, да. Ты забыла, что когда у нас якобы мальчик был с ветрянкой, а у меня еще ее не было, мама меня посадила домой на 2 недели точно. Но меня тоже. Меньшую часть из класса-то только посадили. Значит, Лина, она тебе наверняка не разрешит остаться дома на 2 недели. Я буду делать все уроки. Просто ты будешь их отдавать учителям. Хорошо? Ладно. Спасибо. Слушай, помоги мне. Как ты понимаешь, настроение мне всегда. Это просто. Сейчас еще магазины не закрыты, поэтому пошли. Зачем? По магазину, конечно. Я тебе куплю новые сережку. Может, 2, не знаю. Бантики, юбку. И, конечно, не знаю. Много что сделаю. А теперь пошли. Стой. Что, Лина? Я не знаю, может это... Слушай, пошли, давай. Давай, пошли. Окей. Вот, Лина. Изабель, а ты тут что делаешь? О, да, она подрабатывает тут. Правда? Так она же все знает о моде. И у самой дизайнерская одежда. Просто на работу нельзя. Ясно.
Ну так что? О, Лина, привет. Сейчас... Так, а что вам нужно? У Лины депрессия. Ну, то есть, что-то вроде такого. О, да, я слышала. Биллу призналась при всем классе. В точку. Ясно. Ну, у меня есть подходящее что-нибудь такое. Давай, проходи. Ну, я могу такую же юбку дать, могу шляпку, могу другие бантики, могу вот еще вот на складе другие бантики есть. Что хотите там? Мне кажется, ей лучше подобрать другие серьги. Что? Да. Тише, Лина. А то у нее их мало. Давай. Есть что-нибудь? Конечно, сейчас приду. Новые серьги? Да, у тебя их вообще мало. У меня почти только эти. Ну, да, у тебя только эти. Голубые. Ладно. Сейчас она принесет. А ты уверена? Да. Плюс еще на твой бантик нужны стразы. На мой бант? Да. Он скучный. Да, он скучный. Так, вот только эти стразы для... Ну, то есть серьги. Есть просто завоз у нас будет только послезавтра. Да ничего. Так. У вас еще ведь такие еще, да, есть? Ну, одинаковые. Я просто принесла разные. Ну, их, конечно, мало, но... Ладно. Лина, снимай серьги. И бант. Окей. Вот. Окей. Так. Ладно. Примеряй. Давай. Ну, вроде нормально. Нормально? Тебе они идут. Следующее. Вот. Довольны? Круто. Мне не идут большие серьги. Ну... А вот одна сережка идет. Ну, давай. Ну, я не знаю. Да ладно тебе, Лина. Тебе это идет. Правда? Да. Покупай все 4. Ладно. Касса вон там. Окей. Спасибо. Да не за что. Заходи. Окей. А теперь я тебя с кое-кем познакомлю. С кое-кем это с кем? Ну, так. Сначала одень бант. Вот. Ну что? Ты... С кем? Да, сейчас узнаешь. Джейк. Это Лина. Лина, это Джейк. Кто это? Джейк. Я тебя решила с ним познакомить. Но... Да. Как ты посмела? Ну так, ведь тебе нужно развлечься.
какой стати? Я в другом смысле. Пообщайтесь, давайте. А я пока что найду кое-кого. Ну, привет, Лина.